Наступил этот самый момент, мы будем устанавливать телескоп. Кричка меня достала с этим телескопом, блин. Я надеюсь, мы увидим кольца Сатурна. Главное, чтобы пока мы все это дело тут устанавливаем, это процесс долгий, чтобы звезды не исчезли, чтобы небо не превратилось в туманное небо. Значит, что мы выяснили? Телескоп у нас говно. Это я поняла. Да не то, что говно, как бы он... Сатурн там можно увидеть, линза там нормальная. Есть парк в Москве, где можно с телескопчиками, да, пообщаться. Это 2. И потом, что первый раз, когда смотрят, разочаровывается и покупают уже нормальный. За нормальное бабло. Понятно, Ну скажи, мы какой будет у нас результат? Спрогнозируйте, пожалуйста. Сейчас позырим. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вот он, исторический момент. Теперь гости у нас будут мерзнуть. Я верю в успех, и люди в это верят. Будем разглядывать соседей. Пока устанавливали телескоп, все звезды Соседи видно. исчезли. Чудесно. Это дом, который вот тот самый дальний. Как говорит Семен, в данном случае можно сказать только так. Шля-ля-ля-ля-ля.